Коста Хитагуров. Да, я люблю ее, но не позорной страстью. Как объяснять себе привыкли его любовь? Я не влеку ее к обманчивому счастью, волнуя сладостным напевом ее кровь. Нет, я люблю ее как символ воплощения, доступных на земле возвышенных начал, добра и истины, любви и всепрощения. Люблю ее как жизнь, люблю как идеал. Как трон свободных дум без гордости надменный, как свет познаний, как мавзолей искусств, как храм поэзии, мечтой окрыленный, и как чистилище ума, души и чувств. Да, я люблю ее по долгу, по призванию, награды за любовь не требуя себе, как раб, приветствуя ее посильной данью, я награжден вполне признательной судьбе. Я счастлив, что люблю, любви родной покорной, под знаменем ее пойду на смертный бой, пойду на суд толпы, холодной, дикой, вздорной, спокойной совестью, с ликующей душой.